Итак, друзья, 23-й день нашего челленджа по ремонту двухкомнатной квартиры за 2 месяца. Электрики приболели на финишной прямой и взяли один выходной. Отдохнут и завтра планируют завершить прокладку всех кабелей. Однако около 80% черновой электрики уже завершено, и это меня очень радует. Также радует, что сантехника чернового этапа завершена на все 100%. Мы каждый день очень подробно рассказываем вам обо всех нюансах. Получается, что электрики заканчивают завтра. Следом за этим мы приступим к заделке, замазыванию штров. На следующей неделе планируем приступить к шпаклеванию. Желайте нам удачи, подписывайтесь, чтобы наблюдать.